Здравствуйте, уважаемые зрители! С вами Елена Ледней. Сегодня я покажу на примере, как можно составить расклад просто по вопросам квирента. Не всегда нужно использовать какой-то готовый расклад. Бывает, что приходит человек и просто задает какие-то вопросы, которые, вы, которые его интересуют, и вы, выслушав его, вместе с ним составляете расклад, то есть э, записываете пункты расклада, которые интересуют квирента, и делаете расклад и его толкуете. Этот расклад был сделан, э, он, он был, в общем-то, учебный, но тем не менее. Э, моя ученица, которая сейчас проходит обучение по Таро черных гримуаров, вот Любит народ эту колоду. Вот что поделать? Вот такая вот, какая-то такая, знаете, страстная любовь у большинства интересующихся Таро вот именно к черным гримуарам. Не знаю, чем это объяснить. Я не могу сказать, что я прям такая, такая страстная поклонница, но тем не менее... Колода рабочая, я с ней работаю, и если люди хотят заниматься, пожалуйста, можно и позаниматься с этой колодой, почему бы нет. Так вот, Мою ученицу интересовала следующая ситуация. Она пошла на курсы обучения остеопатии. Остеопатия это такая вот дисциплина, я бы сказала, ну, на сегодняшний день не совсем признанная официальной медициной. Э -э дисциплина это сложная, она э требует комплексного подхода к пациенту, к лечению пациента. Поэтому занятия эти стоят недешево. И на каждом из занятий, как мне ученица объяснила, мастер демонстрирует какой-то определенный вот прием, с помощью которого работает остеопат. Вот, обучает этому приему, вот как, как это делается и так далее. И мою ученицу интересовало несколько вопросов по этой ситуации. Ее интересовало следующее. Во-первых, что за человек этот остеопат? Это мужчина. Во-вторых, насколько высок уровень его профессионализма. В-третьих, стоит ли ей ходить к нему на занятия? Поскольку занятия стоят, как я уже сказала, ну, солидных денег, то ее интересовало, стоит ли овчинка выделки, то есть действительно ли он ее научит чему-то стоящему, чему-то такому, что она впоследствии могла бы применять сама на практике и работать с людьми. Или же, если он не профессионал, то как бы и не стоит вкладывать деньги. Или, может быть, стоит походить на несколько занятий, но как бы это все. Или стоит проходить полный курс. То есть карты покажут. Да? И еще один вопрос, который ее интересовал. Она рассказала, что этот остеопат приехал в Одессу из Киева. И он намеревался в, в перспективе вообще перебраться из Киева в Одессу, поскольку в Одессе ну, не настолько распространены курсы обучения остеопатии, поэтому конкуренция меньше и, следовательно, вероятность э, заработать больше. То есть он хотел обосноваться здесь, мужчина свободный, э, ученица моя тоже женщина свободная, и вот ее интересовал еще вопрос, как он к ней относится. Вот просто как как бы как он ее воспринимает как ученицу как женщину еще как-то то есть как, какой как у нас в Одессе говорят какой у вас интерес да вот так что мы вместе с ней составили собственно расклад из четырех пунктов пункт первый пункт первый это эм, характеристика личности остеопата. пункт второй уровень его профессионализма пункт третий как он относится к моей эквирентке. И пункт четвертый, стоит ли ей пройти курс обучения у этого мастера. Итак, пункт первый. Характеристика личности. Паш Пентаклей. Очень уж цепко этот Паш держится за монетку и смотрит только на нее. И несмотря на то, что позади него есть пирамида, как символ знания, да, символ тайного знания прежде всего, а остеопатия это такая наука, ну как, даже не наука, даже не знаю, как назвать, но штука в медицине действительно действующая, полезная, я это знаю по своему опыту прохождения сеансов лечебных у остеопата, это действительно очень круто, если человек умеет это делать. Но э, здесь эта карта говорит вот о чем. Во-первых, она говорит о том, что это человек, который работает с телом, Остеопат, он и есть человек, который работает с физическим телом. Но поскольку у него вот эта монетка еще в руках, то кроме знаний о теле, у него еще есть и меркантильный интерес. Собственно, это и есть то, о чем остеопат рассказывал моей ученице. То есть то, что он хотел бы перебраться из Киева в Одессу для того, чтобы улучшить свое материальное положение, чтобы здесь заработать больше. Вот, то есть э, человек, в общем-то, который ценит прежде всего материальные ценности. Так, второй пункт, уровень профессионализма, маг. Ой, безумный маг, безумец Аль-Хазред, безумец безумцем, а гримуары написал. Ээ, некрономикон книгу мертвых имен, если так дословно переводить, написал. То есть магом он все-таки был. Поэтому в качестве характеристики профессионализма маг, карта очень мощная, тем более старший аркан, магу абсолютно все по плечу, все, чем он хотел бы заниматься. Поэтому здесь у этого человека действительно высокий уровень профессионализма. Это действительно хороший стеопат. Эм, вот я... Перейду сразу к пункту 4. Я просто выложила карты так, как мы выкладывали с ученицей, как бы, да. Поэтому возьму вот эту карту. Эта карта отвечает на вопрос, стоит ли ей проходить весь курс обучения. И здесь у нас выпала девятка пентаклей. Стоит, то есть э, затраты полностью окупятся. Э, моя ученица будет удовлетворена полученными знаниями. Хотя учиться ей придется достаточно долго, но тем не менее, учитывая, что девятка Пентакли, если говорить э, также об уровне профессионализма и об уровне познания, то девятка Пентакли говорит о том, что она действительно сможет получить очень хорошие знания, ну, хороший базовый такой курс э, пройти и действительно э, научиться Чему-то стоящему, чему-то такому, в чем она сама впоследствии сможет стать мастером и тоже, в общем-то, зарабатывать денежку. И последний вопрос: как этот мужчина относится к верентке? А здесь выпал отшельник. Ну, как он относится к веренке? Как к своей ученице? Поскольку отшельник здесь м -м, занят исключительно книгами, исключительно знаниями, то и. Ее он не воспринимает как женщину, как сексуальный объект, да. Вот, то есть в ее сторону, как бы у него интерес исключительно такой обучающий. Вот, хотелось бы ему, конечно, чтобы она у него училась. Вот это да. Вот. А как к женщине интереса нет. Но тем не менее, по этому раскладу человек мастер своего дела, и хотя он ориентирован прежде всего на материальные ценности, но тем не менее он дает хорошее знание, и моя квирентка будет курсом обучения довольна. Деньги потратит не зря. Вот такой небольшой раскладик всего из четырех позиций. Просто как пример того, как можно составить расклад просто по вопросам квирента, а не используя какой-то готовый расклад. Далеко не всегда какой-то готовый расклад подходит под конкретную ситуацию человека, который к вам обращается. Спасибо за внимание.